Друг мой, скажи, ты помнишь, что обладаешь магией? Нет, не помню. Если хочешь, я могу научить тебя использовать магию. Конечно, хочу. Начнем с самого простого заклинания поднимания предметов в воздух. If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Maybe you're not dancing on your own. Can't live without me. You wanna, but you can't. Варо. Ха-ха, лох попался в свою же ловушку. Всем привет. Привет, создатель. Зачем ты пришел? Я нашел способ вернуть Юми память. Где она? Она на улице вместе с вольтами. Если хочешь, я могу тебя телепортировать. Окей. Привет, Федор. Привет, я нашел способ вернуть Юми память. Правда? Да. Получилось? Ты вернула память? Да, спасибо, Федор. Спасибо, что разрешили пожить у вас, но мне уже пора домой. Перед тем, как уйдешь, можешь рассказать, откуда у тебя магия? Сейчас не могу, но если хотите, можете спросить у Федора. Ты же еще придешь к нам в гости? Конечно, приду. Всем пока!